Всем привет, дорогие зрители! Сегодня, как всегда, с вами просто 2090. Сегодня поиграем в выживание. Просто выживание. Я его нашел. Сломайте. Ну, вроде бы крутое. Я не знаю. Не нравится. Так. Во. Нажмите остановки. Не. Добытая вода и отправляется в печину села. Медведь, кабаны, я даже могу не смотреть. Медведи и кабаны очень опасно. Охотиться на них лучше всего с луком или с огнестрельным оружием. Во, это меня тут бьют. Так, мне надо умереть, а то 10 хп. А, напомню, тут не восстанавливается, нужны бинты. Моя машина, во какая. Красавица. Так. А если... О! Жалко, что нельзя... Стой. Так, что можно из этого сделать? Ничего. Так, вот так. Склад! А, колесо. Колесо. Угу. Масло. Это все это лесы. Я любил. Водичка у меня есть. Угу. Так, надо делать верстак. Ну, как? Вот это. Как? Как верстак сделать? Вот верстак. Металл. Ой. А, все. Металл. Костюм. Блин. Тратить. Ну ладно. Что ж. Можно потратить. Так. Сейчас навыки будут. Левел развиваться. Ну что ж. Подписывайтесь на канал, я очень буду очень много видео выпускать. Чё? Я не понял, что это такое? Что за фигня? Стоп. Так, это камень, палка. Камень, ножницы, бумага, судьба. Так, много. Не понимаю, когда штурм бывает? Тут. Вроде бы играли как бы с вчерашнего дня, ни разу не увидел штурм этот. Что я встречал? Стоп. А металл? О, офигеть. А, получается ингредиенты. Туда можно здесь такое сапожки изучить для вас. Ой, а где у нас кроватка? Офигеть. Металл. Как сделать металл? Кто знает эту игру, пишите в комментариях. Как сделать металл? Где его найти? Это. Я что-нибудь хочу скрафтить. Но не знаю, что. Кирку можно. Ладно уже. Кстати, 9. У меня же есть. О, а это откуда? Спасибо. Так. О, волокно. Это волокно. Не помню, что это такое.
водичка. Ой, лиса. Здрасте. А нет, лиса, прости, я... О, опять была. Что? Я не успел. Угу, мы дошли. Пеши остались на месте гибели. Беги, давай быстрее. Вон леса, вон я сейчас видел свой рюкзачок. Сколько тут всего, боже. Да после штурма все выкинул. Лиса! Да, подбились. Мамочка! Стой! Топор! Это топор, бери! Боже. Быстрее! Что ты как черепаха бегаешь? Ну сюда! Так. Угу. Ну все, держись. Лисика. Что-то как-то мало урона. Лиса не понимает, что происходит. Что? Я ее забагал? Я ее забагал, они. Как-то она очень мало хп отнимает. Так. Где? Вот. Эй! Так. Как-то. Сейчас нельзя совместить. Теперь понятно, куда масло. Вот оно, масло. Все, уже ничего с ним не сделать. Нет, давайте волокно. Я не понимаю, для чего волокно? Вот волокно это, наверное, для... Нет, для кровати. Не. Блин, а что такое мало дерева? Тут еще время показывает, только 16 минут. Это час. Уже 5 часов, что ли? Не 5 часов. 3 часа. Что я люблю, не понимаю. Зачем, то есть? Так, по 2 дерева. У нас какого-то голова. Так. Бей! Бей, я сказал. Ты видел? Ой, Стой. Нет, фигня. Стоп. Ко мне, да? Как сюда переместить что-нибудь? Масло сюда. Нет? Никак? Металлика. Да металл дай. Так. Что мне не надо? Мне не надо одно колесо. Например, вот эту. Сторона колеса. Фу ты. Боже мой. Как же не сообразил. А где дом? Хотя это не там же стоит, где главная площадка была. Для этого нужен верстак. Стой, да? Или... Ночь наступает. Нет, не надо, пожалуйста. Не надо. Ненавижу ночь. Это делается из... О боже. Мне что ли опять идти за этой фигней? Это... Да. Я что-то в этой игре ни разу не видел
медведей. 50 это очень много. Так. Ну. Кстати, это можно... не, можно... Дерево. Точняк. Ой, а тут что? Блин. Недостаточно навыков. О, боже. Ой, как? Ой, как было? Ну ты издеваешься. Ну не надо, ну машина. Нет, а как прыгнуть? Господи, да что это такое? Залезь ты в нее, да какой капот, багажник. Назад. Придется без машины остаться. Нет. Буду без машины. Буду водить. Как я так подпрыгну? В жизни так нельзя подпрыгивать. Камень. Пам. Ладно. Всем пока. Чем больше лайков, чем быстрее выйдет новая серия. Тем быстрее выйдет новая серия. Всем пока. До новых встреч.